Знаешь, скажите, а что вы тут делаете? Вообще мы работаем, мы сторожа. Работаем сторожки, сторож. А почему у вас связаны руки? Ну связаны. Ну, нас подозревают это А Вообще мы сторожа пришли на смену. А в чем Она вас получилась. Не знаю. Вы имеете какое-то отношение к событиям ночи здесь? Нет, не имею. А кто, кто здесь находился, кроме вас, ночью? Ну, какие-то военные были еще. Какие-то военные? Какие, какие военные? С города приезжают. Ну, с города приезжают, нас закрыли в сторожке. Мы в сторожке были. Из Славянска? Да. А как они представились? А? Они никак не представляются. А какие у них были отличительные знаки? Георгиевская ленточка. Ленточки. То есть они приехали, как? Вы им открыли ворота, они сами зашли? Ну, они с автоматами, как мы не откроем. То есть они вам угрожают? Да, он, в него стреляли вас стреляли? — Ну, это первый день. — Нет, предупредительный день просто предупредительный был. И был. это самое, наставили, сказали открыть. Это первый день. — Они каким-то образом комментировали, почему они сюда пришли? — Ничего Ничего не они оставили. не комментировали. — Где они сейчас находятся? — Без понятия. — С акцентом вы Ну, был похожий на московский, один человек. Молодой, я не знаю, молодой. он, наверное, только с армии прошел. А сколько всего человек примерно было? Ну, каждый день по-разному. Они на машинах приезжали, но ну, на смену они меняли мы себя по 4 не менялись каждые четыре часа. Да, по территории мы, мы не в ходили. Сидели, и все. Нам а в поговорить. машине Уаза могло сразу 10 человек приехать. То есть они не первый раз приехали? Ну, они приезжали, уезжали. Но цели свои вам не рассказывали, то есть угрожали автоматами? Ну, они телевидение это самое, настроили МТ, Россия была, настроили российское телевидение и уехали. Это первый раз. Мы Вы вообще вывали, бросили не вышку. Не а потому что как раз была моя смерть. Вы же закройте осторожно. Было. Тогда, не, это первый закройте? раз. Как считается, первый, а самый потом на раз. следующий день они уже приехали и конкретно уже жить здесь начали. Когда отключили электронергию, ну, кругло, круглосуточно. Да, это самое. Они оставили это все. Уже тогда охрану оставили. А сотрудники? Сколько человек охраны было? Ну, мы же не знаем сколько. Ну они по всему периметру. Возле нас, ну, это которых мы видим, их было как минимум пять постоянно. Два... Два на крыше и три на воротах. Это то, что видно было постоянно. А сколько их тут-то по периметру ходило, это... Ни у кого не, ну, не возникла мысль спросить у них документы? Как сотрудники реагировали? Какие документы? Какие? Сотрудники вышку закрыли. Это нам Со просто сказали, чтобы мы было. продолжали быть в сторожке, чтобы тут мародерство не было, то, что когда нету, это самое. То есть сотрудники перестали выходить? Да, работу, мы по сменам такие что... ходили, это сам. Мы сутки работаем, трое дома. Сотрудники, я правильно понимаю, перестали ходить сюда на работу, потому что да. вышка была захвачена неизвестными людьми славянской. Да. Спасибо. А нам в сторожку, чтобы это сам. Мародерство не было там. Ви ніякого українська. Отримав завдання 2 числа в 5.00 взяти під контроль міст з південної частини міста Славянськ. Завданням не допустити його підриву от, і в майбутньому використання за призначенням. От, після того Після отриманого завдання видався в район Слов'янська, де за кілометрів 5 до моста потрапив у вогневу засідку. Ну, відповідно, волейбій. Маємо одного пораненого, якого евакуювали по вертольотом. вертольоти. Після відбиття атаки продовжили рух в напрямку моста, де були частково заблоковані місцем... місцевим населенням. Методом перемовин Прийшли на мост, зайняли його, почали охороняти. Приблизно з 14-ї години 2 -го числа почався збиратись натовп. Так як операція проводилася взаємодією з Національною гвардією, внутрішніми військами, які надавали нам допомогу, був створений живий щит Національна гвардія, відповідно місцеве населення, так зване місцеве населення. От. Ну і все це. Все це продовжувалось приблизно до 20-ї години, поки не з'явилися збройні люди заднє місцевого населення. Пропонували здатись, роззброїтись з метою виходу-виводу безпечного, пропонували перейти на їх сторону Славянського так скажемо, ополчення. на що отримали відмову? І було прийнято рішення прориватися. От. Після домовин з тими ж лідерами, скажімо так, ополчення Слов'янська, вони сказали, ми вас нікуди не відпустимо, ви стоїте тут. Завели двигуни, ну і тут стрільба по нам, відповідь на, на враження. Ну і... да, Тактика так, так проста. Ряда цивільних жінок. От. Жінки, діти цивільні. От, після, після цього з'являються збройні е, люди. От, е, декілька в цивільному, там, де цивільне населення стоїть, е, провокаторів. От. Ну і Після цього, коли е, доволі такий великий час йдуть провокації, там, крики, забирайтесь, тут ви ніхто, це наша земля, починають трошки. Ну, на психологічний стан. От, після того це все відбувається, озброєні люди з'являються і починають робити свою роботу. От, таким чином, після того, як відкрили по нам стрільбу, е закидали е коктейлями молотова, відповідь вогнем на ураження і почали пробиватися. Значить, цивільні, е цивільні люди розбі розбіглись, серед них е жертв немає. От, почали пробуватися в напрямку, в зворотньому напрямку. От, пару разів потрапляли опять же, на такі мелкі засади, волобій, ну відповідно, відповідно е, прийшлося покинути зайнятий об'єкт. не тут постоянно И если стало известно, что близко тысячи крымских татар прорвались через блок. Позывной мир, командир третьего подразделения, второй и первого взвод. Первый резервный батальон Национальной гвардии. В Андреевке, да, участвовал. Ну, Самый изначально у нас был приказ заблокировать мост для того, чтобы пресечь вообще любой провоз оружия и взрывчатки. В принципе, мы это сделали совместно с нашим ВДВ с 95-й бригадой. Вот. набежали местные населения, блокировали нас непонятно зачем, потому что у нас да, гражданские вначале, но я посмотрел, там, во-первых, было три гражданина России, потому что мы проверяли паспорта для тех, кто хотел пройти в Славянск в принципе, мы пропускали людей свободные, транспортные средства, только был предварительный досмотр, небольшой, общий и человек должен был показать документы, что он местный вот. соответственно, мы не, я не пропустил с ребятами одного странного такого бомжеватого вида мужчину из Крыма и трех россиян, граждане рося... России. Вот это те, кому увидели. Странные люди к, <poems> <Eminem> к нам бежали, я не уверен, что все местные, потому что, когда я местных спрашивал, вы знаете <SPEAKiens> этого человека, некоторые говорили, нет, не знаю. То есть там было много мужчин, э агрессивных, которые кричали, угрожали, обещали нас сжечь. Вот. Конечно, местных... местные сначала пребывали в каком-то странном состоянии, повышенном эмоциональном, вот. Потихоньку нам получилось с ними договориться. Их основное требование было, чтобы мы отошли. Вот. Я говорю, а зачем вы тогда блокировали нам дороги? Они не смогли объяснить. Мы боимся правого сектора. Я говорю, мы пропускаем только людей с местной пропиской. То есть, соответственно, правый сектор не может сюда попасть. У вас есть паспорт, что вы из Славянска или Краматорска? Да, проходите. То есть это все их повергало в шок, потому что я так понимаю, что они здесь готовы были встречать каких-то агрессивно настроенных людей, которые пришли что-то с ним делать. Вот. Чуть попозже было принято решение, так как с нами вступали переговоры сепаратисты. Мы поняли, что наша позиция она, ну, тактически неудачная. Здесь и изучали постоянные угрозы о том, что нас перестреляют. Мы решили переформатировать, перегруппироваться и сделать, отойти немного вглубь, чтобы не стоять на мосту, где мы бы могли принять бой, но понесли бы значительно больше потери вот э, местные жители были согласны нас пропустить абсолютно нормально то есть с ними постоянно велся диалог вот, но э, появились опять таки какие-то странные ну, явно провокаторы ребята, которые э, сказали что мы никого не выпустим потом сказали что мы выпустим только вдвшников, если они сдадут оружие а национальная гвардия остается ну, то есть нас так понимают собираются убивать видимо очень дорогие. Вот, значит, ну, соответственно, наши ВДВ, ребята, герои, что они не сдали никого, ни одного человека. Мы сели по бортам и было решено, то есть местные жители попросили, чтобы выстрелили комплекты в воздух. Значит, ребята дали дружный залп в воздух. В этот момент э, загорелся БТР, был брошен коктейль Молотова передний. После этого э, полетела граната. То есть у нас есть пострадавшие. Э, один из моих бойцов получил ранение на вылет палец. У него разорвал автомат. То есть стреляли ему в сердце, но его автомат защитил. Палец пробит насквозь, 5.45 это автомат Калашникова. Ну вот, как раз э, где-то за минут пять до начала инцидента, когда мы уже решали точно э, ну, проходить, проезжать бойцами были замечены люди вооруженные, которые в толпе, ну, находились в толпе с автоматами. То есть открывать по ним огонь или что-то делать при таком количестве не совсем, как по мне, адекватно настроенных граждан было бы тяжело. В результате мы значит, двинулись вперед. Нам начали перекрывать дорогу. Опять же, вот эти вот... То есть все мирно-гражданские мирно при выстрелах первых воздух сразу разбежался. Снова отошли, покинули. Начали подходить, ну, скажем так, как бы не оскорбить граждан. Ну, короче говоря, люди, которые, видно, были в местах лишения свободы, с криками, ссором после взрыва гранаты, значит, был открыт огонь по ногам. Вот. Ну, имеется в виду в пол. И таким макаром мы смогли ну, прорваться через городок. Уже по дороге на нас были осуществлены обстрелы, колонны. Соответственно, колонна отстреливалась. Ну, и мы добрались уже здесь до высоты. Заняли высоту, телевышку. Здесь тоже шли бои. У нас мы еще подсчитываем потери, у нас несколько раненых и убитых есть ребята, в том числе водитель БТР, ВДВшник. Вот, ну, мы заняли ночью, ночью здесь мы нашли ограбленную машину приватбанка, инкассаторскую, нашли патроны, боеприпасы для снайперских винтовок, и нашли военное обмундирование, в том числе каску, не нашего производства, тяжелую, настоящую, серьезную каску. Эти тоже хорошие, но не такие. Вот. И вся территория была заставлена растяжками. У нас даже бое... ну, мы даже не ожидали такого, потому что растяжки были расставлены на неизвлекаемость. И в принципе мы так с ними и живем. Мы их промаркировали. То есть просто не ходим ну, по этим территориям. Ну вот такая, в принципе, вкратце ситуация. Вот так у нас ночь прошла. Дальше расставили посты, караулы, как-то привели какие-то помещения, проверили помещения на наличие взрывчатых веществ, на наличие растяжек, опять-таки ловушек. И легли спать. Вот, вот такая вот у нас ночь.